Населення мегаполісів живе на 10 років менше, ніж жителі маленьких міст і сіл. Затори, гамір, черги, і це лише квіточки життя у великому місті. Факторів, що негативно впливають на наше самопочуття набагато більше, аби не збирати ягідок, як бути здоровими в мегаполісі. пити чисту воду норма по употреблінню води залежить від віку чоловіка для людей такого молодого віку здорових приблизно 4-5% від маси тіла. Для людей пожилых, у которых проблемы с сердцем, сосудами, там, с почками, полтора процента от массы тела плюс за вчера. Здоровье можно очень даже спокойно сохранить. Значит, такая хорошая природа, река. Гулять, дышать, дышать свежим воздухом. Час в день прогулки считаю, что да, будет на пользу, особенно через парковые зоны какие-то. Час езды на велосипеде вот в, условиях Крещатика, это приравнится к нескольким десяткам выкуренных сигарет. Воздух становится грязным на расстоянии 200 метров от ближайшей автострады. Если вы все же решили прогуляться местом, эксперты радят дыхать носом. Тогда ваши легени получают большую порцию качественного кисня. И лучше выбирать ділянки для отдыха подалі от від мегаполиса. Для здоровья, чтобы дышать чистым воздухом, нужно определить направление ветра. Когда дует ветер, он киевский смог смещает в какую-то сторону. Нам нужно идти против ветра, как это делают животные. Вот на таком свежем воздухе можно провести несколько часов, дольше не стоит, почему? Потому что человек начинает отравляться кислородом. Для того чтобы сохранить здоровье, нужно нормально питаться, больше овощей и фруктов, поменьше жареного, острова витаминчики, да, витаминчики надо кушать для здоровья. Суп, борщ обязательно должен быть присутствовать творог, молоко, сметана, салаты овощные. Треба есть нормальную органичную еду. Прото и тут иснуют застережение. Химия, которая попала в растение, она легко попадает, находится в клеточном соке. Чистые нормальные яблоки ешьте сырыми, пейте сок. Если мы не уверены в качестве яблок, то мы должны сделать яблоки еще и сорбентом. Мы должны нагреть клетчатку, которая находится в этом яблоке. Тож овочі і фрукти слід вживати після термічної обробки. Так ви отримуєте набагато більше корисних речовин. Щоб зберігати здоров'я, не треба нервничати. Без часов, без мобільного телефону, без, без всього, виїхати в парк і подумати. І звичайно, живучи у великому місці, варто не забувати про баланс між активністю і відпочинком. Мегаполіс затягує і тоді зовсім не вистачатиме часу для відновлення сил. Кучер як спить. Э, локти ставить на коліні, опустив голову, і такому положенні знаходиться минуть 10-15. 15 минут такого, такой позы, человек легко восстанавливается, даже без сна. Тож дотримуйтесь простых правил и будьте здоровыми.